Ну, несколько слов. Приехали в день игры, сами понимаете, тяжело, дорога тяжелая, поэтому поле по отзывам ребятам тоже тяжелое, то есть мягкое. Мы, к сожалению, только... Два дня мы назад вышли на Землю, весь всю предсезонку работали на синтетику, вот этот переход немного сказывается, вот поэтому, к сожалению, не получилось все то, что запланировали. Сзади достаточно строго сыграли, да, и мы и ставим во голове угла э, сыграть сзади, тем более на выезде на ноль, потому что разбирали много игр команды Ахтырка. Очень хорошая команда, только лестные слова вот, в адрес тренера и команды. И они, как вы знаете, последние два тура забили шесть мячей. Вот. А сегодня у нас получилось играть на ноль, но не получился, к сожалению, выход из обороны в атаку. Футболисты, которые вышли, должны были усилить, но ну, тоже по такой игре, сами понимаете, очень тяжело выйти на замену. Так, в принципе, мы больше довольны, чем недовольны, потому что, еще раз повторюсь, очень приличная команда «Ахтырка». И я думаю, мы дали бой. Пожалуйста, вопрос. В первом тайме вы практически уступили «Нефтянику», а во втором моментами вы даже выхватывали инициативу. И в концовке были шансы забить. Но осталось впечатление, что команда больше стремится не проиграть, чем выиграть. Это тренерская установка такая была? Еще раз и повторюсь, если вы внимательно меня слушали то у нас была задача э, быстрый выход с обороны в атаку. Но, к сожалению, э, по ряду причин у нас это не получилось. Будем смотреть видео, будем разбираться, будем работать над усилением этого. Ни в коем случае мы не ехали за ничего. Я ставлю э, задачу перед командой выигрывать в, первую, в каждом э, конкретном матче. Потому что если мы будем ездить за ничего, ну, мы же не будем расти. Я хочу, чтобы наши молодые футболисты только прогрессировали. Поэтому, я же говорю, не все запланированное получилось. Кроме атаки, хотелось бы, чтобы вы дали оценку защите. Оставили на ноль. Замечательно. Но было много допущено ошибок в обороне, когда Никтя не получал возможность забивать, но он тоже не забил. Жаловался ваш оппонент на плохое поле. Ну более неплохое, в моєму понимании, поле мягкое. Вот. Но это весна, вы ж сами видите, что що... где сейчас хорошие поля. А вот, э... Да, были моменты у Ахтырки, но они играли дома, еще раз повторюсь. А мы еще в такой круг приїхали, щоб вы понимали за час до начала игры. Вот, если кто-то не знает. Поэтому мне нечем упрекнуть своих ребят. Они отдавались, они бились. Был драйв, был азарт, горели глаза. Поэтому ну, одни слова только благодарности своим подопечным я могу сказать. Можно сказать, что ваши болельщики тоже помогли взять результат? Да, к сожалению, нас не сильно не балует э, вниманием, но, наверное, мы заставили обратить на себя внимание, мы в весенней части не пропускаем и набрали достаточное количество очей, не проиграли в Мариуполе, не проиграли в Астерке, я считаю, что это дорогого стоит. Э, будем по э, Валерию Васильевичу Лобановскому дома выигрывать, а на выезде ничью и, ну, к сожалению, за ничью сейчас э, дают очко. Раньше одно-два было, но это все юмор. Мы, еще раз говорю, хотим выигрывать в каждом матче. Все. Как получается, это уже со стороны видно.